Приветствую вас на канале. К нам приехала вот такая, вернее, привезли Renault Kangoo ZE, которая произошла неприятная ситуация, и автомобиль, находясь на зарядке во время грозы, что-то пошло не так, и выгорели автоматы зарядные. Так, еще сел аккумулятор. Выгорели зарядные автоматы, и автомобиль перестал запускаться, заряжаться, ездить. Короче говоря, все сразу. Все из-за грозы. Все-таки электромобили не любят ни дождей, ни грозы, как оказывается. Так, и вот сейчас будем разбираться, что у нас произошло. Будем диагностировать. Но для начала мы сейчас подключим к ней блок питания наш и 12-вольтовый. И будем диагностировать. Считали мы все ошибки. У нас ошибок нету только по 4 блокам. По 7 блокам есть ошибки, по некоторым по 11, по 7 ошибок, 9 ошибок. Так, ну почитаем по EVC, что оно у нас будет, на что жаловаться. Так, все в памяти, все в памяти, все в памяти. Так, ну в общем-то, чтобы не лазить сейчас по всем блокам, для начала, наверное, вот, и она, кстати, вышла и опять сюда. Я, наверное, сейчас сначала постираю все ошибки, потому что лазить по всем блокам — это трата времени. Потом по актуальным ошибкам будем уже смотреть, потому что аккумулятор садился, и блоки друг друга переставали видеть. Поэтому для начала их постираю и посмотрим, на что будет жаловаться. И чтобы вам не пришлось перематывать видео, подытожу диагностику. У нас остались ошибки по мультиплексной сети в некоторых блоках. И кроме этих ошибок, 2 блока не выходят на связь. Это БМС, блок, который управляет батареей, и блок управления зарядником. По этой причине автомобиль перестал ехать и заряжаться. И это все произошло во время грозы, при которой то ли автоматы выгорели, то ли выбили автоматы внешней сети, когда автомобиль стоял на зарядке. Появилось подозрение, что скачок напряжения мог повредить что-то в заряднике или в батарее. И было согласовано вскрытие чарджера. И если причина не будет установлена, то и вскрытие высоковольтной батареи. Да, кстати, на момент выхода этого ролика автомобиль в исправном состоянии был отдан владельцам, и проблема была устранена. И к нашему удивлению, все было далеко не так, как мы думали первоначально. И все было гораздо проще, но об этом узнаете позже. Но вначале мы вскрыли крышку распределительного модуля, так называемый PDM, Power Delivery Module, в котором как раз и установлен зарядник. И в нем установлены силовые предохранители, которые оказались исправными. Затем полностью демонтировали для более внимательного изучения. В общем, сняли PDM и сейчас разберем и пересмотрим на наличие каких-то дефектов, повреждений, потому что вход именно здесь идет, поэтому здесь могло что-нибудь пострадать. Если здесь все нормально, тогда будем снимать батарею и проверять БМС и все прочее. Поэтому будем разбирать его. Снимаем батарейку на Kangoo. Конечно, по сравнению с лифом, где куча защиток стоит снизу и грязь не попадает, на Kangoo это просто какая-то глыба мусора. Разъем еле-еле оценили, потому что все летит. Немножко не для наших условий это все сделано. И очень много грязи здесь понасобиралось. Вот, можно посмотреть, сколько здесь грязи повыпадало. И, естественно, чтобы снять батарейку, хотя бы найти, где эти болты находятся, немножко ее оббили водичкой, чтобы можно было хотя бы найти, где эти болты находятся. Сняли батарейку с Renault Kangoo. Вот такая вот она, немножко грязная. Здесь в ней она собрана из 2 модулей батареи Nissan Leaf, которые стоят вертикально. Сейчас будем ее отмывать и потом разбирать. У нас есть подозрение, что что-то случилось с БМС-кой, и из-за этого у нас ничего не заряжается, ничего не работает. А все произошло по причине того, что автомобиль стоял на зарядке во время грозы. Были выжжены автоматы, и дальше непонятно, что произошло. Автомобиль у нас перестал ехать. Короче говоря, отмываем ее, будем разбирать. Правда, после такой мойки придется полбокса мыть. Но что делать? Не хочется разбирать ее в таком грязном состоянии.
А вот так вот выглядит батарейка изнутри. Здесь 24 элемента в каждой такой сборке. Раз сборка, два сборка. Итого 48 элементов. И так как они идут попарно, 2P, 2S, то 96 последовательных соединений. Так же точно, как и на лифе. Но единственное, что они укомплектованы вот такими вот двумя вертикальным расположением элементов. Здесь, как я уже говорил, находится две БМС. Одна, у них кан запараллелен, и как они работают, мы особо не разбирались. Элементы здесь сейчас стоят такие же, как на лифе AZE0. Две платы БМС стоит здесь, вероятнее всего, для того, чтобы лучше балансировать. Не знаю, насколько это у них удалось, но тем не менее как-то так. Но это опять-таки наше предположение. И здесь корпус цельнолитой, алюминиевый. Несмотря на то, что вот здесь снаружи куча грязи, внутри все герметично, нету ничего. Вот эта верхняя крышка, она тоже литая. Такая достаточно грубое литье, особо не заморачивались. И алюминий толщиной, наверное, миллиметра 3 стенка. Вот так вот она отлита. Так, вычитываем, идут ли кан-посылки с чарджера. Это посылки идут в коншине чарджера. Так, сняли мы провода с батареи. Вот одна плата БМС и вторая тоже снята, лежит на столе. И вот мы прозваниваем. Один провод синий с каном звонится, а розовый не звонится. Он в обрыве. Ну, сейчас там, если переподключим, то он в обрыве. То есть у нас где-то, похоже, есть проблема по коншине. Синий звонится, розовый в обрыве. Так, ну сейчас будем искать. Схем, к сожалению, на нее нету. Будем искать. Приходится вот так вот на коленках. Провода на полу лежат. Но, тем не менее. Поэтому будем сейчас искать, куда дальше этот провод идет по кабелю. И в каком месте у нас он обрывается. Так, и после диагностики дальнейшей начали проверять провода. И вот оказалось, что у нас провод, как раз тот, который у нас дальше идет в батарею розовым каном, он у нас просто сгнил. Из-за этого провод у нас не звонился, из-за этого у нас блоки, по всей видимости, именно из-за этого у нас блоки не выходят на связь. Теперь мы вытащим отсюда пин, восстановим его и еще раз подключим, сымитируем всю работу и проверим, будет работать или нет. То есть вроде как проблема случилась после того, как была гроза и повыгорали автоматы. Почему полезли в чарджер проверять, БМС проверять. А по факту оказалось просто совпадение. Но опять-таки, сейчас это все предположение. Но факт остается фактом, что у нас кан просто сгнил. И то, что я показывал, что все в грязи снизу, приходилось все вымывать. Вот здесь, как оно все, даже после того, как мы помыли и сняли батарею, здесь все в очень большом слое грязи. И вот эта вода, которая с грязью удерживалась, она как раз и приводила к гниению проводов. Видимо, там было какое-то повреждение и в изоляции, и провод сгнил. В общем-то, сейчас восстановим его и будем пробовать. И с большей долей вероятностью, что это все было совпадение. Чуть-чуть газку дай. Тормоз отпустил. Немножко сходит с ума машина, назад вперед крутится, но хотя бы к минимуму она уже поехала. Все, хорош. Так, сейчас еще проверим зарядку, как она будет заряжаться. Кстати говоря, здесь эта машина почти гибрид, потому что здесь стоит бачок с соляркой для работы автономного отопителя. Так, и контрольный выезд на автомобиле. Поприезжало к нам лифов, конечно. Лиф
Форд гибридный, равчик стоит. И Теслочки. Так, что-то здесь какая-то проблема, по-моему, с ходовой. Очень сильная. Да, очень сильно стучит что-то в ходовой, но, возможно, с точки стабилизатора, либо самими стойками. Необходимо делать диагностику ходовой. А так, в принципе, все едет. В общем-то, вот такой вот был ремонт непонятный. Вроде причина была одна, оказалось, что совершенно другая. Ну, ладно, имеем, что имеем.